Всем привет! Я всю жизнь мечтала записывать влоги, что-то снимать, выкладывать на YouTube. И я думаю, начну это делать прямо сейчас. В общем, сейчас я иду в университет, закрывать несколько предметиков. Вот иду с компьютером. Погода сегодня супер. Хотела бы рассказать одну историю, которая со мной произошла вчера. В общем, я заказала вот это платье, которое на мне, за 2900, плюс 500 рублей платила за доставку. В общем, на следующий день выходит у этого шоурума пост, что у них 20% скидки абсолютно на все товары, плюс бесплатная доставка. Я такая расстраиваюсь, думаю, так грустно. Почему я заказала там не на пару дней позже, получилось бы дешевле. А сегодня я встаю и узнаю, что их аккаунт взломали украинские ребята и просят выкуп в размере 100 тысяч рублей. Короче, кринж. Желаю реально этому шоуруму всего самого хорошего. Эта проблема решилась, потому что вещи у них и правда классные. И я считаю, что ни один человек, ни один предприниматель не заслуживает такого. В общем, ситуация кринж. Ну что, в прошлый раз я начала снимать свой день и благополучно забыла про это. Так что мой будет влог на несколько дней, и самое интересное я вставлю. Я сейчас нахожусь вот в нашей кухне общажной. Давайте я сделаю на нее мини-обзор. Таким образом выглядит наше общежитие. Здесь один умывальник, тут второй, то есть можно помыть посуду. Эта плита не работает. И работает на этой плите всего 2 конфорочки. Вот раз и 2. И это не мое. Я вот сейчас водичку грею. Буду готовить макарошки с вкусными куриными котлетками. Могу много разных приколов перечислять об общежитии. То есть, например, мне, далеко ходить в туалет, и мне лень ходить в туалет, мне лень ходить на кухню сюда, потому что они расположены не близко, то есть не как дома, мы живем не в блочной общаге, то есть на один этаж, одна кухня, там, не знаю, 2 комнаты, где можно умыться, и, собственно, 2 туалета, один мужской, другой женский. Но я уже более-менее привыкла к этому, вот сейчас налаживаю свой рацион питания. К примеру, я уже 2 недели готовлю себе полноценные обеды и ужины, и у меня нет такого, что я такая, хочу есть, надо что-то заказать и готовить лень. Так что я себя за это очень сильно хвалю. Я дальше устрою экскурсию по нашей общаге. Так, здесь висят вещи, думаю, тут понятно, тут мы умываемся, тут машинки. Повторюсь, где-то я в своих сторис писала, здесь вот есть такие машинки, но они, так сказать, частные у ребят, и нужно платить денежки, чтобы тебе сказали код, и ты мог стираться. Вот. То есть машинки не входят там в стоимость общаги, их в общежитии в свободном пользовании нет. Идем дальше. Это наш туалет женский, но я лучше не буду показывать, что там, чтобы вас не пугать. Вот таким образом выглядит мой этаж. Еще есть 2 ветки, то есть там и там, то же самое, симметрично. И подъем на 6-й этаж. У нас 6-этажное общежитие. Вот. А я живу вон в той комнате. Итак, мой интересный день не заканчивается на готовке. Вот мой друг Ярик позвал меня, чтобы взорвать салют за 25 тысяч рублей. Мы будем смотреть на это прекрасное действие. Надеюсь, это будет выглядеть очень красиво и интересно. Ярослав, скажите, пожалуйста, вы боитесь взрывать такие большие деньжища? А представьте себе, если он не взорвется. Пиздец будет. Блин, мне надо будет запикать. Итак, у нас тут происходит вскрытие объекта. Анпакинг, да? Еще одна. Еще одна коробка в коробке. Это была первая, это вторая. Угу. Ты уверен, что это можно скрывать? Вот это 100% надо скрывать. Окей. Смотрите, какое золото, золото. Называется удар по санкциям. Что за реклама, Ярослав, нам не платили? Нет, сказал, где их купили. Конференерки. 25 тысяч. Если у вас есть такие деньги,
то милости просим, как говорится. Вот. Ну мы давай сначала запустим, а потом скажем, как нам, хорошо? Хорошо? Хорошо. Итак, мы уже готовимся к взрыву, и он будет уже очень-очень-очень скоро. Кажется, это называется не взрыв, а поджиг фейерверка. Я не знаю. В общем, если знаете, то напишите в комментариях. Разговариваю так, как будто у меня уже миллиард подписчиков, и мне все ответят. Вот, вот они встают. Фейерверк. Кажется, утихло. Каким образом выглядит 25 поле битвы? 25 тысяч рублей. Ярослав знает то, что ты приложил к этому свою руку. Как тебе вообще? Как было на небе, так сказать, Огонь. видно? Огонь, огнище. 25к сгорели за минуту. Жесть. Смотрите, как атмосферно и красиво. Каким образом все выглядит? Сейчас придет моя подружка из туалета. Угу. Кстати, вот моя подружка бежит и пьет сидр. Камила, расскажите пару слов о сегодняшнем дне и об этом месте. Слушай, о сегодняшнем дне непонятки какие-то с погодой, то гроза, то опять солнышко, но место замечательное. Я здесь не первый раз и еще кучу раз сюда приду, потому что вот этот вид замечательный вообще. Показываем прекрасный вид. Да, и тут еще вот это все откидывается, и когда солнышко, тут очень красиво. И тут очень вкусная паста, пицца, место Pound. Это не реклама, мне не платят, хотя почему? Тоже как бы вопрос. То ли еще будет. Ну ладно, здоровья. Итак, мы решили продолжить свой бег. У нас лето, отстаньте все, понятно? Да, кто-то получил диплом, практически получил, сдал его, защитил на 5, а кто-то еще сессию до конца не закрыл. Извините, я про себя. Сняла вот новый макияж. Все еще очень сложно лично для меня снимать влоги, но вот зацените мой макияжик, это еще одно мое хобби, которое я безумно обожаю, и я думаю, что получилось очень даже достойно. Всем привет! Вчера был день рождения у моей подружки, а сегодня мы его отмечаем, я уже в образе. Тематика этой тусы будет буква-вечеринка, то есть буква алфавита и логические подвески. Я выбрала букву И Сида. Но не знаю, с реализацией, кажется, меня немножко подкачало. Надеюсь, сегодня, правда, буду снимать намного больше. Вот сейчас ищу свечи на Преображенке. И вот есть просто все. Табак, не знаю, кофе, связной МТС. Вообще все, что вздумается. Но свечей нет. Я не знаю, где найти свечи. Просто посмотрите. И ни одного обычного магазина. Свечи купила, все идет по плану. Очень надеюсь, что Камиле понравятся эти цветы, потому что я заказывала один букет. В принципе, он совпадает, но зачем-то флорист добавила розовые цветы, а Камила ненавидит розовый. Очки спадают. Вот, поэтому я немножко переживаю, но надеюсь, что это не совсем критично. Если что, скажу ей, чтобы она их выкинула. Вот. Смотрите, какая красавица! А еще у них высшее образование, говорят. Тихо-тихо! Что это? Что это? Что это? Это производство масла. Ух ты, у нас футболка, Камил. Она такая маленькая, XS, наверное.
наверное. Да, это Ну, только на ногу наш. Так я пока еще не начал. Смотрите, какая она красотка. Я Спасибо большое, очень приятно. И про бренд твой тоже очень слышно. Наконец-то, блядь, дожила. Смотрите, девчонка чем хвастается. Смотрите. Смотрите. Вот оно. Женское счастье не существует. Хрен там. Ну вообще красота, красота. Девочки. Ради этого стоит быть женщиной. Знаете, самое прикольное? Так. Ага. Вот здесь вот, помимо всякой моей бурды, есть вот такой железный Заюзала цвет. уже. Конечно. Губы красила. Тут у нас проходят такие фотосессии. Представляете, меня сама девочки. решила снимать и фотографировать. Иначе подрабатывает фотографом. Да, немножко. Деньги давайте бумажные. Не я фоткалась. Так нужно. Не я фоткалась. Сейчас мы снимаем лук. Зацените. Это мама. Это моя мама. Сколько Это стоит твои я. шмотки? Бесценно. Вот это он, конечно, идея. Это я. Марина, не отпустишь. Похож, похож. Теперь футбол вытаскивай. Ты краб? Да, я не знаю, молодец, это же Варя же была. Выходи, Варя. Варя будет сейчас нам показывать, какой у нее подвяз. Получается, кто-то пьет 10 шотов водки. Ты очень близок. Камила. Вот катана, только чуть по-другому. Без слов. Так, Туса в самом разгаре. Смотрите на эту пару. Не будем смущать молодоженов. Всем привет. Я надеюсь, это не суицид. Секунду. Волшебное. Коля. Сейчас я пишу. Он думает. Сколько стенографистов? Дорогая. Камила. Отлично. Лера. Камила. Дорогая Камила. Камила. Отлично. Тимур. Дорогая волшебная Камила Камила. Ну, уже поздно. Дорогая Камила. Камила всегда. Дальше. Волшебная просто скажешь. Оставайся. Оставайся. Такой. Моющий посуду. Пошел в жопу. Ты оставайся такой. Ёб твою мать. Какой? Красивый. Красивый. Любимый. Лучезарный. Какой? Обаятельный. Говорите погромче, пожалуйста, чтобы мы все слышали. Лучезарной, обаятельной. Сейчас я. Все нормально. Кто-то пишет уже. Давай. В натуре. В натуре. Лучезарная, обаятельная в натуре. Арсен? Слушай комментарии. Самый. Все мне очень нравится. А в рот? Вам пизда. Готовим тортик с Лизой. Готовим подготовку, чтобы все Она проходит не очень хорошо, но сейчас мы все сделаем. Да нет, все заебись, Все получилось. Все заебись. На моем канале не матеряться. Итак, торжественный момент. Смотрите, какой красивый тортик мы заказали. Смотрите, какой сладенький. Давай его вытащим. Да. Бля, прикинь, сейчас уронил. Да. У нас тут есть подарок для Камилы. Это Оля, которая приехала из Грузии. Сейчас Камила, мы надеемся, что будет просто в полном ауте, но счастлива. Мы готовы к празднованию.
Это ребята постарались. Зацени самый главный подарок! Камила. Оля. Оля. Можно свет? Моя сестра приехала из Грузии ради моего дня рождения. Мужчины, ваши комментарии и пожелания Камиле. Я люблю вот этого мужчину, А Камилу? а Камилу чуть-чуть поменьше, но его зовут Тимур. А всех Усмановых я люблю одинаково. Здоровья, счастья, огромный хуй. Ну и, собственно, все. Такой нельзя на YouTube выкладывать. Девочки, пару хороших слов о Камиле. Она супер солнышко, просто любовь. Маша, Лучшая подруга. Маш, Забыл тебя забыть, ты меня исправишь. Нам наплевать на нас. Если хочешь, живи. Не хотел быть, как все, как плыви. Но я жду чудо, как воскресный сам. А ты не веришь, как Москва слезам. Хватит сказок, детских историй. Ты пропала, словно ждать не стоит. Но я жду чудо, как воскресный сам. Знал любовь, помню боль, увидел море, иллюзий нет, надежда есть. Я не спорю. Джам. Это 4-й раз. Короче, снова всем привет. Сегодня день просто трэш. Приключения на славу. Да, мне кажется, я столько не ходила, не знаю, очень давно. Тренировочка. Сейчас мы от карьера идем пешком в другой город, Лыткарино. Это Подмосковье. Мы так хотели мак, оказывается, там нет мака. Но все равно идем. И вот эти мужчины на трассе сигналят через каждые 3 машины, как будто мы какие-то, прости господи. Вот. Зацол на данный момент. Будем на связи. Всем привет! Трэп. Короче, мы не пристегнутые, едем. Кто не пристегнутый, блядь? Никто. Кто? Ты кто? Ребят, смотрите, как классно на зеркало в штаны понесли. На крайне Москвы, если точно. Бар. Окей, пошли кушать. Мини-включение. Где-то в поезде сейчас будет багаж. Мама моя не знает, как я уже домой. Всем привет! Привезла вот девочек на Макры. По итогу здесь льет ливень. Вот Артем Семенов, который, скорее всего, проклинает меня и уезжает, между прочим, не знаю куда. Мы не знаем, что делать. Короче, грустно. На душе пейн, на улице. Камила такой кринж, просто на чей-то Порш долбанула свою кепочку, типа, а чё нет-то? А чё нет-то? Правильно? Как прокомментируете ваши действия? Ну чё? Чисто на Поршик, блин, вот так вот. А, да нафиг!
Ты ко мне или? Да. Мы только что помочили ножки, Волги, и смотрите, тяпси свои моем. Только что... А можно еще раз вот это на видео? Это уже на видео. Так, замечательно. Это мы вставим в конце всего видео. Да. Вообще мы сейчас гуляем по набережной, очень красиво. Не знаю, как там девочки, что думают они по поводу этого залива. Очень Девочки. красиво. Мне понравился. Очень классно, хочу на катамаран. И я хочу на катамаран. Там есть катамаран. Вот мы катаемся на теплоходе, у нас здесь такой прекрасный вид, и мы надеемся, что у нас не пойдет дождик сегодня.